Это Тиволи. Зима в Тиволи искусственная. Вот так она выглядит. Снежком потрусили искусственным. Но снега в Дании сейчас в данный момент нет. Очень чисто, аккуратно. Сегодня воскресенье, народ отдыхает, гуляет. Очень много детей в Тиволи. Клумбы. Вот павлины гуляют прямо возле ресторана. Солнышко выглянуло. Der kommer også lidt an på, hvad det handler om, vil jeg sige. Подснежники. Ja.